нами камера Sony Alpha 77 профессионального уровня. Выглядит она круто, конечно. Хотя бы можно посмотреть внешний вид этого устройства, потому что оно по характеристикам тут достаточно сложно проходиться. Можете в интернете посмотреть. Много кнопочек. Опять же, если говорить непрофессионально. Вот такой вот поворотный экран. Это не обзор, это просто показываем, как выглядит фотокамера. Но очень удобно, что здесь есть и экран поворотный, есть и обычный ЖК экран, на котором можно заметить и выдержку, и другие различные функции. Вспышка, но ну вот сейчас там непонятно, какой там стоит объективчик. Ну, просто... Объектив 1650, в общем-то, ну неплохой объектив 2.8. Здесь у нас инфракрасный, видимо, здесь микрофон, переключение стандартное, вот такое вот колесико, а что с этой стороны вот сбоку. Здесь у нас микрофон и HDMI, и дополнительно еще вот GPS, вот сейчас вот, питание подключено, вот, а с другой стороны, ну, с другой стороны слот, здесь SD-шка обычная, да, обычная SD, ничего такого. Характеристики обязательно посмотрите в интернет, но вообще аппарат прикольный.